Здравствуйте. Ну, естественно, новость последних суток, последних дней – это израильско-иранская война с участием Соединенных Штатов, бомбардировщиков Би-2, 13,5 тонных бомб и прочее, прочее. И вот, стало быть, в 7 утра должно было начаться перемирие, но оно как-то не совсем началось. То есть Иран запустил ракеты по Израилю уже после времени, объявленного для начала прекращения огня. Израиль готовит ответ. Мы это записываем в 3 часа дня по Москве. Может быть, когда это будет в эфире, и ответ уже будет. Трамп официально против, а неофициально черт его знает. Но главное что? Поднялась, однако, большая волна, что Америка ударила по ядерным центрам Ирана, потому что это нарушение законов, нападения и прочее. И вот говорим мы сегодня о здравом смысле, который сплошь и рядом идет вразрез существующих правил и законов. Здравый смысл велел давным-давно уничтожить ядерную науку, промышленность, технологии Ирана, потому что режим за десятилетия доказал свою агрессивность, свою нетерпимость, свою склонность к терактам по всему миру и так далее, так далее. Еще только не хватало им атомной бомбы. Мало чего делается в регионе. Кстати, в 2021 году Иран ввели в Организацию Объединенных Наций в Комитет по защите прав женщин. Вот в Иране, конечно, права женщин только Ирану наблюдать. Однако через год, в 2022 году, его оттуда исключили. Решили, что, все-таки, видимо, это чересчур. Так вот, можно было уничтожить ядерные центры Ирана и все, что к ним относится. И 3 года назад, и 5 лет назад, и 10 лет назад, и, в общем, 15 лет назад. Но вместо этого президент Обама подбросил туда денег самолетами и возможностей, но президент Байден да был просто ширма, который способствовал, и кто-то должен делать эту работу, что касается международного права. Вот с точки зрения международного права, безусловно, нельзя вот так вот долбить другую страну, которая на Америку не нападала. Мало ли, что она скандировала ежедневно, ежечасно смерть Израилю, смерть Америке. Скандировать это ведь не нападать. Так вот, тем, кто придерживается этой точки зрения, видите ли, если бы, представить себе, в 1934 году, скажем, через год после пребывания Гитлера у власти, когда очень быстро власть перешла к национально-социалистической рабочей партии Германии, когда началось введение нюрнбергских законов и всех прелестей, была бы интервенцией Англии и Франции уничтожена эта власть, а тогда это можно было сделать достаточно легко, то не было бы ужаса Второй мировой, вероятнее всего. Но сделать это было бы, против законов, ведь Германия еще не нападала, мало ли что-то, Майн Кампф, идея реваншизма не тронули. И получили эти чудовищные 50 миллионов жертв, условная цифра, кто читал, до последнего человека, получили эти разрушения и так далее, и так далее. Зато до поры до времени проявляли гуманизм. Но потом, вот начиная в основном с 1944-го, когда английская и американская авиация сносила немецкие города, где происходили огненные штормы, где температура достигала более чем 1000 градусов, где вихрь нес в центр этого шторма все, и все это взлетало, и огонь столб на километры вверх, где за один налет погибало иногда до 200 тысяч тех, кто прятался в бомбоубежищах, женщины, дети, старики. Но об этом у союзников в Советском Союзе не писали. Вопрос: было не бомбить эти города, где одновременно находились порты, заводы широкоподшипников и так далее, и так далее. Если бы война велась на уровне современного гуманизма, теми средствами, и отлично, сейчас мир был бы поделен, вероятно, между Германией фашистского толка, возможно, социалистическим Советским Союзом, а возможно, его бы не было, и Америкой, да еще невозможно, что вышло бы в конечном итоге из войны.
Америки с Японией. Короче говоря, мы жили бы в другом мире. И этот мир, судя по всему, был бы много хуже. А ведь можно было все это задавить в 1934 году. Или, если бы в 1918 году, когда уже с начала 1918 года стало понятно, что такое большевики, которые совершенно откровенно провозгласили жесточайшую диктатуру, подавление любого инакомыслия и стали вот таким вот образом, вводя безумные законы, экспроприируя у населения все, расстреливая массы людей по классовому принципу, строить так называемое новое общество. Если бы эта партия реальной интервенции, не той, что была, потому что та, что была, кстати, ведь редко их знают, редко пишут, что в 18-19 годах на территории бывшей Российской империи иногда бывало до 100, повторяю, до 100 государств, квазигосударств и государствоподобных образований со своей властью. Некоторые существовали месяцами, а некоторые по нескольку недель. И вот в эту территорию, где не было государственной власти, где была анархия и кровавая смута, для стабилизации, для спасения мирного населения вводились вот это тот случай, когда действительно очень ограниченные контингенты войск Антанты, которые в общем и целом интервентами не были и убрались к себе домой, им не нужно было во все это встревать. Так вот, если бы были уничтожены большевики, задавлены, задушены в начале 18-го, ну, во-первых, не было бы нескольких миллионов жертв гражданской войны. Никто не знает. Погибло 3,5 миллиона или 10 миллионов. Нету точных цифр. И не было бы всех последующих ужасов. Не было бы Голодомора, не было бы раскулачивания, не было бы 1937 года. Вероятнее всего, не было бы и Второй мировой войны. Если бы Черчилль говорил, что необходимо это сделать, но Черчилль был еще не при власти. Вот понимаете ли, какая история. Так что, если принимать вовремя решительные меры, для чего нужна так называемая политическая воля. Политическая воля – это такой специальный эвфемизм. Это обозначение для слова «желание» и «намерение». Вот если было бы желание и намерение, но не было ни желания, ни намерения. Все, что из этого вышло. И вот мы живем в условиях, где здравый смысл, ну, в общем и целом уже отдыхает. Ну, самый яркий пример – это законы о превышении необходимой самообороны не только в России, не только в Штатах, но и во всей Европе, и, считайте, по всему цивилизованному миру. То есть, если на человека нападают с желанием избить, убить, ограбить, но при этом тот, кто нанес вред или вообще убил нападавшего, был признан, превысившим необходимую самооборону, вплоть до несколько грабителей врываются ночью в дом мирного человека, отца семейства, жена, 3 детей. Он хватает кухонный нож, убивает насмерть одного из них, режет не насмерть второго, третий убегает, и ему ломится огромный срок. И когда с большими трудами удается его отстоять, и судья дает ему срок условный или освобождает вовсе, то раздаются такие овации благодарности судье, потому что ведь мог бы посадить уж на 10 лет как минимум, вопреки всей здравой логике. Хотя, казалось бы, если человек неспровоцированно, его никто не трогал, напал на другого с желанием избить, ограбить, украсть, не говоря о том, чтобы убить, он вышел за пределы закона, он находится вне территории закона, а в этой ситуации с ним можно делать все, что угодно. Старая формулировка, которую так любили во времена советской, то есть российской, русской, как назвать, гражданской войны, объявить вне закона. Вне закона означает, любой тебя убьет, а закон тебя не защищает. Убьет и правильно сделает. Так вот, не объявляются преступники вне закона. Если он хотел тебя всего лишь ограбить, а ты треснул его по голове, то ты же можешь и сесть. Вот это один из примеров дегенерации, и в эту дегенерацию человечество загоняют давно. Да, я вечно привожу этот пример. Начали борьбу с курением. Это был своего рода пробный шар.
То есть, ну нельзя ли запретить там, потом запретить сям, в результате запретить курить в пустом парке, на пустом побережье и так далее, так далее. Ну, хотя мрут люди в общем и целом совсем не от того. И неизвестен еще ни один случай, скажем, авиакатастрофы от того, что кто-то курил в салоне. Хотя на самом деле это началось раньше, началось с насаждения коммунистической идеологии. Коммунистическая идеология вымышлена, там желаемое выдается за действительное, и тогда науку загоняют куда-то за угол, в погреб, то есть затаптывают каблуками. Тогда кибернетика оказывается лженаукой, генетика оказывается продажной девкой буржуазии. Ну так в настоящее время мы не так уж далеко ушли от этих чудесных формулировок сталинской эпохи. Потому что объявлять, а сплошь и рядом на Западе это объявляют всерьез, что наследственность вообще не имеет никакого значения, а все дело только в воспитании, в окружающей среде, в условиях формирования, и что если взять, я знаю, австралийского аборигена и с младенчества поселить его в Норвегии, то если не он сам, то уж его дети ничем не будут отличаться от норвежцев. И никого не интересует ни гормональный уровень, ни строение скелета, ни особенности мышечной массы, ни, о какое табу, какое кощунство, ни размеры и строение мозга. При том, что люди разные, и разные группы населения, они разные, и разные этносы, они разные, и у них разный, ну как это, по-разному развиты сдерживающие центры в мозгу. У них разный уровень тестостерона. Если у человека тестостерон высокий, а сдерживающие центры развиты слабо, то он будет склонен к погромам, к дракам, но не будет склонен к упорному ежедневному труду и достижению дальних целей. Что ты с ним не делай. Это можно корректировать чуть туда-сюда, но наследственность, от нее никуда не денешься. Понимаете? Так вот, что касается дегенерации, которую вгоняли, это очень серьезный вопрос. Те самые 4 буквы, которым пристроили еще много, а в конце знак плюс. Л, Г, Б, Т, по-русски и так далее. Это очень серьезный вопрос. Это вопрос о психической норме и вопрос о, так сказать, репродуктивной судьбе человечества. Это вам не просто так. Это не некие то, сё, каждый может решать сам и так далее, и так далее. Это относится к выживанию человечества как вида. Это, казалось бы, само по себе невинно. Винно, потому что это один и важнейший из признаков того, что человечество находится в состоянии дегенерации, нынешнее, цивилизованное, так называемое. Потому что, видите ли, когда цензура на государственном уровне запрещает науку и запрещает правду на идеологическом основании. Вот потому что должно быть вот так, и значит, если вы говорите не так, то вы преступник. Но это ничем не отличается от утверждений, что советский строй, он единственный счастливый, а во всех остальных странах жили очень несчастные и угнетенные, и прочие глупости, как у классика. Нет и не будет на земле власти более счастливой и желанной для людей, чем власть кесаря Тиберия. Ничего в принципе-то с тех пор не изменилось. Понимаете ли? Вот когда есть человек, вот у него руки, ноги, все остальные органы и места, и когда решительно по всему это мужчина. Но этот мужчина чувствует себя женщиной. Каким местом он чувствует себя женщиной? А вот у него в мозгу, в нейронных связях, в нейронных пучках вот какие-то такие замыкания,
в которых наука покуда не разбирается, слишком тонкие и сложные материи, человеческий мозг что-то перемыкает, и он, будучи мужчиной считает себя женщиной. Что же заявляют нынешние законы цивилизованных стран? Значит, он и есть женщина. Надо ему помочь переделать его тело, он женщина. Более того, даже если еще не переделал, участие в женском спорте, женские душевые, женские раздевалки, женские туалеты и так далее, и так далее. То есть все видят, что это мужчина, по всей природе это мужчина, он воображает, что он женщина, и все говорят, раз он себя воображает, значит, так оно и есть. Лично мне в мировой истории примеры большего массового зомбирования населения неизвестны. Делается все это не само по себе. Делается это все исключительно с целью превратить население в покорных, послушных, беспомощных, запуганных идиотов, которые будут согласны абсолютно со всем, что им заявят, потому что иначе они будут бояться, их выгонят с работы, их отдадут под суд, им сломают жизнь и так далее, так далее. А после этого с ним можно делать все, что угодно. Это уже не люди, это уже скоты, это уже покорное стадо. Это то, что делается очень активно последние десятилетия. И все разговоры о том, что трансгендер – это нормально, нет, это не нормально. Поэтому там в разы повышенный уровень самоубийств и так далее, так далее, так далее. И тем не менее, вот это заявление, в некой стране меня уже, по-моему, можно сажать. Вот без всяких разговоров, и никакие научные анализы, выкладки не помогут. Вот в этом зомбированном состоянии человечество находится сейчас, его пытаются туда пихать. В этом отношении Россия с чудесной, несменяемой властью, которая и близко никогда не собиралась ни перед кем отчитываться, которая устроила войну по завоеванию и аннексии Украины, в которой не пахнет и близко никакой свободы слова, печати и так далее, так далее, она еще не является отнюдь самой оболванивающей страной, вернее государством, в мире из так называемых цивилизованных или около того. То есть, по крайней мере, хоть семья остается семьей, мужчины мужчинами, женщины женщинами, и никто не заявляет, что черное это белое, а белое это черное, за пределами именно политики. Вот когда нападающий это на самом деле обороняющийся, а жертва это на самом деле агрессор. Это дело, понимаете ли, старинное. Так во все времена, в тысячелетиях объявляли все правительства своим народом. Это еще ничего. Это еще можно, еще есть шансы сохранить народ. А не будет народа, ничего не будет. Так вот, та самая дегенерация, она раньше или позже охватывает любое государство по мере его существования, потому что государство – это надличностная, самообразующаяся система, делающая себя из людей, с объективной целью совершать максимальные действия, чтобы эти люди все вместе, координируя свои действия, могли максимально защищаться, максимально работать и вообще совершать любые максимальные действия, даже себе во вред, типа уничтожать окружающую природу, когда можно ее сохранять. Но в государстве люди, так сказать, отдают на аутсорсинг некоторые свои вроде бы враждебные, то есть врожденные права. И прежде всего право на защиту. Вот есть того или иного рода армия. Армия должна защищать, в армии могут призвать, могут не призвать. Раньше или позже везде появляются полупрофессиональные или профессиональные армии. То есть исчезает поголовное народное ополчение. Очень важно полиция. Полиция следит за порядком, и людей начинают ограничивать в самообороне. И дальше у нас получается, что вот появилось, вот мы берем 21 век, последние четверть века, бывало и раньше, но черт возьми, каково развитие.
появляется профессия адвоката как профессионального лжеца, как сплошь и рядом профессионального подлеца, который имеет своей обязанностью доказывать, что белое – это черное, а черное – это белое, всячески обеляя преступника своего подзащитного. И он по адвокатской этике, согласно уставу гильдии адвокатов, не имеет права обнародовать никакую правду, которая может пойти во вред его подзащитному. А вот скрывать вредную правду сколько угодно. Вот это, простите, уже дегенерация совершенно явная. Это приходит к тому, что сплошь и рядом крупные преступники ненаказуемы, и человека посадят, фигурально выражаясь, за кусок хлеба, но сделают сенатором за украденную железную дорогу. Шутка не моя, древняя, еще 19 века, простите. Вот что происходит на данном этапе. И сама мысль кажется крамольной, что если на Сельской площади 100 человек видели, как 101-й убил 102-го, и они вот здесь на месте, на дереве повыше, повесят убийцу, то это преступный самосуд, и этого делать нельзя. Его надо держать, кормить, бить нельзя, передать в суд. Соберется суд, и люди за отдельную плату будут сидеть, и будет кроме прокурора защитник. И, может быть, его еще и не повесят, а объяснят, что у него было тяжелое детство, что он был в стрессе, что он не осознавал свои поступки, и вообще его прабабушка была сумасшедшей. Так вот, на самом деле, простите, гражданское общество – это общество, когда собираются граждане, решают свои вопросы напрямую. Граждане не обязаны лишаться гражданских прав только потому, что их даже не спрашивали, хотят ли они отдать на откуп государству свои права. Оно их само отобрало. Но здесь должно быть, простите, какое-то равновесие между возможностями человека и возможностями, однако, государства, которое превращает человека в совершеннейшую пыль. Вот сейчас стало быть мигрантские, антимигрантские волнения в Ирландии. Ну, ирландцы давно пользуются славой людей вспыльчивых, задиристых, экспансивных, а в общем честных, хороших. Простите, пожалуйста, 20% мигрантов в маленькой Ирландии, где всего-то население, не помню сколько, кто-то вроде 6 миллионов. Я могу ошибаться, но по-моему, не сильно. Но обычно стыдливо стараются не писать, откуда мигранты, но если посмотреть, это Нигерия, это Конго, это Зимбабве, это Пакистан, это Индия. Но в Индии живут разные народы, знаете ли, совершенно, и так далее. И эти люди не собираются вписываться в ирландскую жизнь. Напротив, они создают анклавы и создают параллельную цивилизацию. И цивилизация это, простите великодушно, если приезжают из дикарских стран, то это и уровень недоцивилизации совершенно дикарский. Так как недавно зарезали в Ирландии одного нигерийца, которого уже судили в Италии до этого за изнасилование, депортировали, он вернулся обратно и переехал в Ирландию. Простите великодушно. А как же стройки народного хозяйства, дробить камни в каменоломнях? А потом, если хотят возвращаться, простите великодушно, можно найти способ. Хоть вгонять данные в компьютер. Нет, мы не будем возвращаться к ужасам рабовладельческого строя, когда просто ставили клеймо. Чтобы всем было видно, ставили на лоб. Мы категорически против этого. Нечего делать этим людям в цивилизованных странах. Им надо помогать там, где они живут. Деньгами, техникой, продовольствием, специалистами, вести их к свету, строить им госпиталя и школы и так далее. Но нефиг вообще их пускать в свои страны, а там остается какая-то последняя голь на помойках. Это понятно любому здравому человеку, кроме нынешней политики Европейского Союза. Понимаете? И вот этот вот абсурд, когда во Франции вообще делается неизвестно что, но во Франции давным-давно запрещены какие бы то ни было упоминания в статистиках этнического принципа, этнического начала. То есть все французы и дело с концом. Никаких отличий европейца от африканца,
То есть природные есть, но говорить так нельзя, потому что их не должно быть. Потому что ВЦСПС или ЦК КПСС на французский современный лад постановили, что их не должно быть, никаких отличий, и значит, их не должно быть. А уж кто кого режет, кто кого громит и кто кого насилует, это просто одни французы других французов, и хоть вы тресните. Когда так называемые футбольные фанаты устраивают бесчинство в Париже и прочих городах. А можно поинтересоваться, откуда родом фанаты? Да в основном из арабских пригородов. И это ни для кого не секрет. А можно с этим бороться? Элементарно. С этим можно бороться в течение 72 суток. И тогда нас обвинят в том, что мы что же, со сталинские методы, за депортации крымских татар, чеченцев и так далее. Да в общем нет. Но люди должны жить у себя дома. А если они приезжают не к себе домой и хотят жить там так, как у себя, и более того, еще лучше, простите великодушно, в те времена, когда было не до толерантности и политкорректности, в 1945 году и 1946 миллионы и миллионы немцев были переселены самым бесцеремонным образом. Женщины, дети, старики, мужчин почти не оставалось вообще. Со своих земель, где они жили веками. Из Восточной Пруссии, которая стала Советским Союзом, из земель в Чехословакии, из земель в Польше выселяли и депортировали только так, и хоть бы кто пикнул. Но сейчас этого нельзя, потому что сейчас уже толерантность. Так вот, понимаете ли, один из мелких личных, так сказать, моментов этой дегенерации, это вот, допустим, Google, транснациональная корпорация, на которой, безусловно, нету права. Судиться с Гуглом очень трудно, потому что это частная лавочка. Вот если бы Google продавал торты, и он бы одним продавал, а другим бы не продавал. Вот как какой-то кондитер писали когда-то в американской глубинке, к которому пришли два мужчины и заказали торт на свою свадьбу, то есть между собой. А он сказал, что, простите, вот его вера, я уж не помню, кто он был, какая разновидность протестантизма, не позволяет ему делать торт на свадьбу двух мужчин. Его судили, ему это все дорого обошлось и много было шума. А вот если Google одних, как это сказать цензурно, короче говоря, предельно опускает и делает в ноль, и закрывает каналы на ютубовской платформе, это нормально. А кого-то поднимают и кому-то накручивают, и все это понимают, смотрят сквозь пальцы, это тоже нормально. И никакое голосование, никакие жалобы депутатам, никакие обращения в суд здесь не помогают. Вот эти транснациональные корпорации и желают править социалистическим миром, потому что социализм очень быстро. Это диктатура, где те, которые наверху, устроились при распределении, делают все и неподконтрольны. А те, которые внизу, имеют равенство, строго говоря, пайковое равенство, по карточкам, по спискам и разнарядкам. И не могут ничего. Они могут ходить на демонстрации, славя свое правительство. Все. И вот эта вот совершенно дегенеративная обстановка, она всячески поддерживается совершеннейшей массой народа, которые совершенно оболванили. Вы знаете, вот как-то с подачи профессора Андрея Знаменского, профессора истории Мемфисского университета, я имел несчастье ознакомиться с книгой Тимоти Снайдера «Дорога к несвободе». Ну, «Дорога к несвободе», очевидно, это обрывок знаменитой книги фон Хайека «Дорога к рабству». Тимоти Снайдер, вроде бы, является вторым по респектабельности, фешенебельности, весомости, доверию в массах и так далее. Вот после Наама Хомски вторым левым интеллектуалом Штатов. И вот с этой хохмой они едут в Одессу. То есть большей глупой лжи я не читал очень давно.
То есть я зашел с главной трети, где он доказывает, что выборы 2016 года Трампа, они продвигались Россией. Трамп выиграл благодаря России. Россия организовала через интернет, через социальные сети все вот эти вот самые подтасовки, благодаря которым выиграл Трамп. И где-то голосовали меньше, а где-то голосовали больше, чтобы Трамп получил пользу. И вот поэтому Трамп, разумеется, ставленник России. И его не колышет. Что? 20 прокуроров за 20 миллионов долларов в течение 2 лет во главе со спецпрокурором Робертом Мюллером рыли и рыли, чтобы найти какие-то следы связи Трампа с Россией, и не нашли ничего. И доложили Сенатскому комитету, что они ничего не нашли. Но это еще не значит, что этого не могло быть. Ведь это могло быть, но они все-таки не сумели ничего найти. Это, я говорю, то же самое, что обвинить председателя комиссии Роберта Мюллера в том, что он педофил и насиловал малолетних детей. Правда, доказать этого не удалось, но ведь это могло бы быть. Его, так сказать, мужской пол, его физические размеры и сила ведь позволяют ему это делать, значит, могло быть. И вот эту вот фигню доказывает интеллектуал Тимоти Снайдер, при том, что он не желает отвечать на вопрос, ну и какую же пользу получила Россия, Кремль, Путин с того, что Трамп стал президентом США. Хоть что-нибудь Россия выиграла. То есть она получила хоть какие-то преференции. Кроме колоссальной высылки дипломатов, кроме американских кораблей в Черном море, кроме падения цен на нефть и уменьшения доходов и так далее, так далее, так далее. Это все не выгоды для России. А выгоды в чем? Не ваше дело. Вот эти вот идиоты, ну то, что они профессора, это ладно, это все ерунда. В Российской Федерации есть академики, которые на самом деле, не будем о грустном, про академиков и прочих. Но то, что массы людей этому верят, вот этого надо было достичь. И вот в этих вот условиях дегенерации, где мигранты режут немцев, а немцы выходят на демонстрации, чтобы было больше этих мигрантов. Вот в этих условиях находится трезвый человек, элементарно здравый трезвый человек, который собирает команду людей с аналогичными, здравыми, простыми, честными взглядами и делает то, что нужно делать. Он закрывает границы, через которые прут миллионы и миллионы нелегалов, включая разнообразных преступников, наркоманов, убийц, больных всеми болезнями, СПИДом, сифилисом, чем угодно. Закрывает границу. Он говорит о том, что производство нужно возвращать в свою страну. И он наносит удар по террористическому, исламофашистскому, тоталитарному государству, которому только еще не хватало через 3 недели получить атомную бомбу. Ну и в основном молчат, потому что хорошо все подготовлено. И все-таки какой-то кретин там сказал насчет тухлого пирожка с сосиской или еще что-то, который Дональд Трамп. Но когда у человека в мозгу та самая тухлая сосиска, то он может давать соответствующие оценки политической ситуации. Трамп до сих пор, пожалуй, что промахнулся с шутками насчет Канады, что вам не нравятся налоги, так, ради бога, входите в нас, в Соединенные Штаты, как 51-й штат, и все будет хорошо. Но он немного не рассчитал, что Канада не поймет этого холодного, вы понимаете ли, бизнесменского юмора, и в результате в Канаде взяли и опять победили социалисты и пришли к власти. Вот это было не то. Не то. Все остальное, все было абсолютно верно. И когда очередной кретин говорит, они хотели оккупировать Гренландию. Сколько лет Трамп говорил в Европе НАТО, что надо повышать расходы на оборону. И как только Трамп произнес насчет Гренландии, мгновенно Дания и Северная Европа повысили расходы на оборону, что от них и требовалось. Но для дураков это чересчур сложная механика. Так вот, мы говорили о том, что в государстве по мере его существования все вопросы решаются добавлением новых органов, а в эти новые органы нужно набирать новых людей, администраторов, государственных чиновников.
А они хотят больше денег и больше власти. Они хотят расширения штатов и увеличения своего содержания. И в результате разрастается и разрастается государственный аппарат. И он уже живет не интересами народа, а интересами своими собственными. И на примере Англии, Франции, Германии, Испании мы видим, что правительство руководствуется исключительно пользой политиканов, которые окопались у власти. И эта польза не только противоречит интересам народа, она ведет к гибели Европы и гибели этих стран. Эта гибель не первый год, а конкретно просматривается, начиная с осени, сентября 2015 года, когда с недоброй и грязной руки шпионки Меркель хлынули мигранты из третьего мира в Германию. Вот когда этот поток стал Европу затапливать. Совершенно понятно, что они никогда не ассимилируют. Совершенно понятно, что они не изменятся. Они не станут умнее. Они не станут трудолюбивее. И они не станут законопослушнее. Они останутся такими, как есть. И будут тянуть, простите великодушно, одеяло на себя. Как справедливо выразился депутат Российской Думы Михаил Делягин, этнические диаспоры давно превратились в организованные преступные группировки. Диаспора в любом случае защищает своего, покрывает своего, прячет своего, продвигает своего на как можно более выгодные хлебные властные места. И то, что мы имеем сегодня с этого, и правительство им в этом способствуют. А разнообразные проплаченные идиоты, которым было все равно работать лекторами по марксизму или воровать деньги, будучи председателями Союза журналистов России, они получают деньги из левых фондов и поддерживают эти точки зрения. Вот и глупое население живет в этом искаженном мире, и сплошь и рядом интеллектуалы говорят: вы знаете, человечество сошло с ума. Разумеется, человечество не сошло с ума. И такая реплика, такая оценка лишь означает, что человек, говорящий, человечество сошло с ума, признается: я не могу понять, почему это происходит, но поскольку я считаю себя умным и образованным человеком, и если бы это можно было объяснить, я бы объяснил. Но раз я не могу объяснить, значит, это вообще необъяснимо, значит, это ирреально, иррационально, и значит, человечество сошло с ума. Да нет, с ума никто не сошел. Законы Вселенной, в том числе законы социальные, никто не отменял. И мы находимся в той самой стадии социальной дегенерации. И когда в этом мире появляется трезвый, здравомыслящий человек, который поддерживает то, что нужно поддерживать, и приказывает бомбить то, что необходимо уничтожить, чтобы хуже не было. Все, что можно сделать, это, во-первых, попытаться понять, а во-вторых, попытаться чем можно поддержать. Потому что ведь превратят вас вообще в обезьян, если будет иначе. А дело к тому же, вы знаете, довольно близко в наши чудесные времена, когда все эти GPT пишут сочинения за школьников и студентов, и мозг у молодых поколений все слабеет и слабеет. Думайте сами, куда мы идем, и не идите туда. Всего вам доброго.